Атмосфера Франции в России. Кристель Лури, известная французская певица, вновь посетила Владимир. Наш регион шансонье полюбила и выступает здесь уже второй раз. Исполнительница поэтично окрестила Владимир городом тысячи церквей. Признается, что здесь замечательные люди, поэтому сюда и хочется возвращаться с новыми музыкальными этюдами. Oui, tout à fait, pour la deuxième fois. Et d'ailleurs, la première année, j'ai commencé les concerts par Vladimir. И, кстати, нужно отметить, что в прошлом году именно с Владимирской области я начала свои выступления в России. Donc c'est pour moi un énorme plaisir de revenir ici parce que j'adore vraiment votre région. И для меня это необыкновенное удовольствие снова и снова возвращаться сюда, потому что мне очень нравится ваш регион. Своим чарующим голосом она способна покорить каждого. В прошлом году Кристель Лури приезжала с моноспектаклем из произведений только Эдит Пиаф. В этом же году в ее репертуар добавились песни Шарля Азнавура, Мишеля Леграна, Жака Бреля. В этот раз для владимирского зрителя Кристель Лури подготовила и особый сюрприз. Певица исполнила популярную во Францию песню «Очи черные, очи страстные» сначала на французском, а потом один куплет и припев на русском. Кстати, изюминкой стало то, что наряд для этой песни исполнительница купила именно здесь, у муромских мастериц. Il y a une possibilité de projet, bien sûr, pour revenir. Alors, je ne sais pas encore quand, mais l'année prochaine, peut-être début d'année. Конечно, в мои планы входит еще раз приехать в Владимирскую область. Пока я не могу точно назвать даты, но я надеюсь, что это будет Et si ça se fait, je serai vraiment très heureuse. В ближайшем будущем, да, и я буду этому очень рада.